Всем здравия, миру мир. Давно хотел сделать отзыв об энергетиках. Вот такой вот, например, энергетик Nature Rush. Энергия кофе, вкус шоколада и апельсина, натуральный кофеин. Да, он вкусный, но бесполезный. Так что хотите пейте, хотите не пейте. Но лично мне он никакой пользы на тренировке не принес. Всем спасибо, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем буду рад быть добру.